Ну, если говорить вкратце об игре, то вы видели, две команды играли осторожно, может какая-то скованность чувствовалась, может соперника нас тоже как-то побаивался, у нас молодая команда, так что игра была более позиционной. Как таковых моментов стопроцентных не было, все решил стандартное положение угловой, который мы пропустили на 47-й минуте. Ну так, в принципе, если говорить об игре, то мы остались недовольны. Дело даже не в результате, а просто содержанием игры, то что мы мало создаем моментов, не играем в атаке, как хотелось. С чем это связано? все-таки чувствуется какое-то волнение со стороны молодых ребят. И все-таки мы играли турнире Ю-21, и между составом, можно сказать, перешли более такой мужской чемпионат. Уже здесь играют люди опытные, которые прошли и высшую лигу, -лигу и даже и сборники есть. Так что мы учимся, набираемся опыта, хотелось бы все-таки быстрее прогрессировать. И просто-напросто стараемся как-то внушить молодым ребятам, что надо играть в футбол, в первую очередь, для зрителей. Потому ну, что, наверное, сегодняшний футбол не очень понравился зрителям. Мало моментов. Зрители будут моменты, голы. Ну, видите, как получилась позиционная такая игра. Не будут повторяться. Так что все решило, наверное, все-таки где-то мы прозевали этот угловой поэтому проиграли. Спасибо. Уважаемые коллеги, вопросы, пожалуйста. Юрий Лючик, Украина Центр. Мне показалось, что может быть где-то ребята во втором тайме подсели физически или они выдержали тот, тот ритм игры, который вы им предлагали. Потому что как-то с первых минут второго тайма Зирка сразу стала поддавливать и может быть это привело голову. Ну, наверное, сделали, сделали замену, сразу там вышел Асачи Дима, который хорошо цепляется, внес остроту, и все-таки много... Прошедший занятий, школу киевского Динамо. Да, да <свят> который прошел же школу Динамо-2, человек вышел, цеплялся, на нем много фоли, как-то агрессивнее стали играть впереди. А что касается нас, я уже говорю, что я бы не сказал, что мы там сильно физически... Ну, конечно, чувствовалось, что какая-то неуверенность и скованность. И очень много брака было в передачах. Мяч не держался практически у нас. Все время играть в отборе тяжело. Поэтому не исключено то, что все время играть в отборе на протяжении 90 минут, образно говоря, там отбирать мяч намного труднее. Поэтому, может, где-то и уже в конце и подустали. Спасибо. Еще вопрос. Пожалуйста. А насколько, извините, еще один есть? Можно, коллеги? Насколько да. э, сказалось отсутствие Александра Алиева вот, в сегодняшней игре? Ну, Алиев все-таки есть Алиев. Опыт его к нам бы пригодился, конечно, бы, и я бы надеялся, что если бы был Алиев, мы бы, наверное, более сыграли более конструктивно в атаке. Думаю, был бы контроль, опытный человек нам бы не помешал в этой игре. Спасибо, пожалуйста. Договорку про ну, отсутствующих игроков не было браткова, не было мякушка, но насколько ну, эти серьезные травмы для Динамо. Ну, э, дело в том, что Братков травмирован, получил в первой игре травму. И мы, не, пока нет, человек не выздоровеет, и тоже касается мякушка, тоже он там приболел, тоже человек не готов, они даже не готовились, не рассматривались на эту игру. И поэтому мы надеемся, что уже, может, следующий следующие домашние игры уже подойдут. И, конечно, тот же Мякушка создает какую-то остроту, быстрый парень, техничный. Он бы нам тоже не помешал в этой игре. мы играли тем составом, которые Ну, ребята, которые были, готовились к этой игре. Спасибо. Еще вопросы? Если пожалуйста. позволите, еще один. Да, пожалуйста. Вы подряд играли с двумя представителями Кировоградщины. Если сравнить Александрию, Кировоград. Вот по э, качеству игры, по этому самому, какой, какой бы команде вы отдали предпочтение? Я понимаю, что может не совсем такой корректный вопрос, но все-таки. Какая команда вам понравилась больше? Тут тоже в плане, в плане тут надо учитывать, что Александрия играла на выезде. Вы играли дома, получается, Зирка принимала нас. Тоже есть какая-то тактика, стратегия, домашняя игра. Там. Но ну, если быть объективными, то домашняя игра нам далась тяжелее с Александрией, чем сегодняшняя игра. Просто как-то, ну, по игре, это мое мнение, но нам с Александрией было тяжелее. Динамо 2, два тура, ноль голов пропустили мы это учитывали. Молодая команда, ребята обученные, что мы, в принципе, видели. Цель рядом, то, что у них мотивация очень-очень хорошая. И если со стороны так показалось, вроде бы, как мы должны были обыгрывать, может быть, более крупным счетом, то 1-0, это 3 очка. Значит, по нашей игре начали как-то робко. Второй тайм начала был очень хороший. И в этот момент забили гол, еще были моменты. Конечно, надо было забить второй гол, чтобы успокоить игру. А так до конца игры ну, практически игра держала напряжение. Хотя у наших ворот... І не було голівих моментів. Це теж треба отметить. Спасибо. Валерій Левіт, інтернет, речка. Чи ви поясните такий початок матчу і його завершення? Останні хвилини матчі до один час буквально помилка рук кібером і захист найкращим чином зіграв. Останні хвилини цей. у нас? Так. Ну я скажу так, якщо оборона. Сыграла на ноль, то задачу они выполнили. Это же была не нервозность, я с этим согласен. А 1-0, и вот все, вот... оно было как-то на нервах. Наверное, боялись ошибиться, чтобы не пропустить. И вот это вот возникло. Хотя еще раз хочу отметить, что голевых моментов у них то и не было был один удар головой. Головой вот этот единственный. Ну, обожите, ну там же у нас врата обширяют. Спасибо. Если позволите. Да, пожалуйста. Николай Иванович, Юрий Илючик, Украина Центр. Скажите, сегодня вы задействовали двух воспитанников кировоградского футбола по переменной, они сыграли по тайму. Это была так запланирована вот такая вот ротация, или это была замена вызвана вот Титова на Осачева по ходу игры? И согласитесь ли вы с тем, что Осачи внес остроту, и с его появлением команда заиграла несколько острее впереди? Я с этим соглашусь. По поводу вашего вопроса, у нас направление как можно больше привлекать местных ребят, воспитанников зерки 2, и мы будем это делать и не на словах, а на практике. Но я понимаю, это не быстрый процесс, но его надо начинать и наводить молодых ребят, что мы в принципе и делаем. Спасибо. Уважаемые коллеги, еще вопросы, пожалуйста. Пожалуйста. Павло Лесниченко, Первая городская газета и телеканал ТТВ. Все же таки в продолжение запитания Валерия Лебедя, что же стало в первом тайме? Почему так, может быть, не впевнено вышло на группу? я как бы уже сказал, начало было робкое, наверное, присматривались, наверное, э, ну, это что-то искали, но по моему мнению, мы очень плохо переходили от обороны в атаку, вот особенно в средней части поля. И но футболисты Динамо 2 успевали садиться, и где нам уже было намного сложнее работать. Если бы мы вот этот рубеж, эту фазу, выход с обороны в атаку делали бы быстрее, я думаю, было бы больше остроты. Если позволите, Николай Иванович, мне показалось, не знаю, что Ярослав Галенко вот, по, после возвращения из Казани пока еще находится не в своих оптимальных кондициях. Показалось или так оно и есть? То есть он еще не набрал ту форму, которую мы видели в прошлом сезоне, как вот он постоянно угрожает, постоянно нагнетает, постоянно... Ну, скажу так, вам не показалось, это в самом деле так, и это объективно, потому что они были в сборной. И но были в расположении нашей команды. И по сути дела я Галенко вижу э, ну, как бы игру это тайм в ну, Ахтерке и ну, время, которое было сегодня. Но я очень на него надеюсь. Это очень хороший футболист, нападающий, дефицитная амплуа. И я думаю, он наберет форму и будет забивать голову. Спасибо. И последний неприятный, если Спасибо. можно, вопрос. Николай Иванович, может вы все-таки объясните, потому что э, мы не слышали, что произошло в Ахтырке. Вот, вот чем объяснить вот такой вот неожиданный провал. После достаточно хорошей игры с Николаевым. Николаев очень приличная команда, что показали эти сами. И мы я, их обыграли. Я с вами согласен, Николай очень хорошая команда, а что не хватило в Ахтырке, я в частности уже сказал на пресс конференции в Ахтырке, что не хватило характера, не хватило духа, не, не хватило силы и воли и при счете 0-2. Мы на этом застрили внимание и, и вот именно надо воспитывать этот моральный дух. Ну, игры по-разному складываются, но если мы проигрываем во время игры, это не значит, что мы проиграли. Мы проигрываем после или результат фиксируется после свистка судьи 90-95 минут. Вот у нас был провал, это сила воли, вот отыграться. И ну, в этом компоненте я считаю, что нам очень много надо работать, именно в воспитании вот этого характера, где-то отыграться или, прощайте, 0-0 э, забить. Потому что игры разные бывают, и вот особенно, когда трудно, э, проявляется эти качества.